Всем большой привет, и я вернулась домой. Привет, посылки. Привет, привет. Тут такая у меня красота. И давайте по порядочку. Уже соскучилась за распаковочками, быстро разворачиваю. Вот такой я себе прикупила дендробиум. Это, иди сюда, бирочка. Вот такой Nobi Purple Splash. Очень симпатичный. Многие скажут, что очень простенький, но мне давно такой хотелось. И я все-таки на него решилась. Будет меня радовать, надеюсь, когда-нибудь разрастется в огромную куртину и будет пышными, пышными цветами, вернее, колосками с цветами цвести. Очень классный, уже цвевший. И вон у нас такой классный корень уже пошел, и там пошли. Самое время его посадить так, как я люблю. Так, и вторая посылка большая. Это моя любимая Анцепс. Так, мы тебя отставим. Ой, вот так вот на блоке. Так, и вот такая она красотка. Давайте пока уберем. Суперская. Вросла, конечно же, в блок. Так что мне придется немножко поломать голову, как вот это вот все посадить. Но я думаю, я что-нибудь придумаю. Вот так вот насквозь задырявила. Как-то я придумаю. Давайте поближе посмотрим. Тут такая жирненькая бульба выросла. Такой новый рост уже. Достаточно крупный. Вся она такая вот зелененькая, классненькая. Вот видно молодые корешочки. Вот они. Так, и вторая с ней вместе. Тоже хорошая, зелененькая, тоже вот такая жирная бульбочка тут выросла. Так, без признаков, к сожалению, цветоноса, но не все сразу, не все в один день. Тут молодые корешочки растущие. И тоже вот он, новый ростик. Классная, обалденная покупка. Мне она очень нравится. Теперь я себе заимею головную боль. Как же так же бы ее бы посадить? Что вот такие у меня две новиночки. Ох, я очень-очень рада. И на этом все. Вот такая быстрая распаковка. А в описании, как всегда, оставлю, где я купила. А также оставлю ссылки на страничку в Фейсбуке, на группу эквестрисную в Фейсбуке и на Инстаграм свой. Вот там иногда появляется то, что не появляется в видео. Да, так бывает, и всех жду туда, конечно же, в гости, и, конечно же, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, делитесь этим видео со своими друзьями, знакомыми, и всем солнечных дней, пышных цветений, пока-пока!